네, 하나님 말씀 사도행전 1장 보겠습니다. Посмотрим Божье Слово, Деяние 1 глава, 8 стих. 사도행전 1장 8절 1절. Деяние 1.8 прочитаем. 사도행전 1장 8절. Деяние 1.8. 네. 찾으셨습니까? 예, 한 절 같이 읽도록 Давайте 하겠습니다. вместе прочитаем. 오직 성령이 Но вы примете силу, когда сойдет на вас 내가 Дух Святой, 권능을 и 받고 будете мне свидетелями в Иерусалиме и во всей Иудее, Самарии и даже до края земли. 되리라 하시니라. 네, 한 절 더 보겠습니다. 스가랴서 4장 6절입니다. И посмотрим Захарию, 4 главу, 6 стих. 스가랴 4장 6절. Захария 4.6. 예, 한 절 말씀입니다. Давайте прочитаем вместе. 네, 스가랴서 Захария 4장 6절입니다. 4.6. 네, 스가랴서는 잘 안 찾는 성경이라서 찾기 어렵죠. 네, 같이 한번 읽어보겠습니다. Давайте прочитаем. 시작. 그가 내게 Тогда отвечал он 대답하여 и сказал мне так: 여호와께서 это слово Господа 스룹바벨에게 к 하신 말씀이 Зарававелю, 이러하니라. выражающее: 만군의 не 여호와여 воинством и не силою, 말씀하시되 но духом 이는 моим, 힘으로 говорит 되지 아니하며 Господь Саваоф. 능력으로 되지 아니하고 오직 나의 영으로 되느니라. 아멘. 네, 성령에 관한 성경 말씀입니다. Сегодняшняя тема – это Божье действие, Дух Святой. 네, 오늘 제목이 하나님의 역사 성령입니다. Я еще раз скажу, Божье действие, Дух Святой – сегодняшняя тема. 하나님은 성령으로 역사하신다. 그 말이죠. То есть имеется в виду, что Бог, Он действует Духом Святым. 그래서 신앙의 발판이 10가지가 있어요. Вот у нас есть 10 оснований веры. 그 첫 번째가 성부입니다. 성부. Первое – это Бог Отец. 하나님의 절대 주권이죠. Есть у Бога абсолютный суверенитет. 두 번째는 하나님의 방법. И второе – это Божий метод. 바로 예수 그리스도입니다. Это Иисус Христос. 그리고 하나님이 어떻게 역사하시는가? И тогда, как Бог действует? 그 세 번째가 바로 성령입니다. В-третьих, это Дух Святой. 오늘 우리가 신앙 고백했잖아요. Сегодня мы с вами исповедовали. 그 신앙 고백이 뭡니까? Что это за исповедание веры? 하나님을 믿고 예수 그리스도의 죽음과 부활을 믿고 성령을 믿는다 이 말이잖아요. Верю в Бога Отца, верю в Сына Иисуса Христа, верю в Духа Святого. 그게 우리의 신앙입니다. Это наша вера. 네. 그렇다면 오늘 이 성령에 관한 메시지가 굉장히 중요하죠. И сегодня послание, связанное с Духом Святым, оно очень важное. 다음입니다. 우리가 항상 누려야 될 것입니다. 이게 Вот это то, чем нам необходимо всегда наслаждаться. 내가 존재하고 하나님도 존재하시죠. Я существую, и Бог существует. 내가 하나님을 향하는 것, Вот я тоже как-то к Богу 또 반대로 направлен. 또 반대로 하나님이 나를 향하시는 것. И также, наоборот, Бог, Он ко мне направлен. 길은 같은데 다른 거죠. Значит, вроде бы путь один, но по-разному. 내가 복음을 모르고 하나님을 향하려고 하면 종교가 되잖아요. Вот если я не знаю Евангелия и пытаюсь вот что-то делать по отношению к Богу, это религия. 여러분이 하나님 말씀 성경을 모르고 열심히 하나님을 찾아보세요 한번. Вот вы, не зная Божьего Слова, вот Библии, вы попробуйте поискать Бога. 분명히 정신 문제 오게 돼 있습니다. Обязательно придут психические проблемы. 근데 우리 하나님 자녀 됐잖아요. Но мы с вами стали чадами Божьими. 그러니까 우리는 항상 하나님을 향하는 삶이 돼야 됩니다. Поэтому теперь наша жизнь должна быть направлена всегда по отношению к Богу. 근데 반대로 생각해봐 반대로. Но подумайте наоборот. 하나님은 불신자에게 향하지 않거든요. Значит, Бог, Он тоже направлен по отношению к неверующим. 그러나 반대로 하나님 자녀에게는 24시 하나님이 우리를 향해 계십니다. Но вот к чаду Божьему Бог, Он вообще 24 часа направлен. 하나님은 우리를 향해서 24시 향해 계시는데 우리가 하나님께 향하지 않는다. 그게 문제인 거죠. Значит, проблема в том, что Бог нам направлен 24 часа, а мы к Богу не направлены. 그래서 하나님이 우리를 24 향하시고 내가 하나님을 24 향하는 것. То есть Бог смотрит на меня 24 часа, и мне необходимо быть направленным к Богу 24 часа. 그러면 여러분이
성공하는 인생이 되는 거예요. Вот только тогда ваша жизнь будет успешной. 네. 그러면 그게 바로 24시 기도라는 말입니다. И вот это мы называем молитва 24 часа. 쉬지 말고 기도하라 했잖아요. Написано, непрестанно молитесь. 네. 그게 이겁니다. Вот об этом говорится. 근데 중요한 거는 사단도 여러분 24시 우리를 공격하려고 보고 있습니다. Но что важно, что и сатана также 24 часа смотрит на нас и атакует нас. 그래서 우리가 하나님께 24시 하는 게 중요하단 말이에요. Поэтому очень важно наши 24 часа по отношению к Богу. 안 그러면 어떻게 되겠습니까? А если так не будет, тогда что произойдет? 사단은 우리가 어디가 약한지 알거든요. Вот сатана, он знает наши слабости. 거기로 빡 들어옵니다. И вот он сразу же атакует по этим слабостям. 내 영적 문제 딱 붙잡아 버려요. То есть он пытается меня ухватиться за меня через мою духовную проблему. 우울증으로 사람을 괴롭히고 То есть, к примеру, он приводит людей к поражению через депрессию. 내가 중독돼 있으면 그 중독 문제를 계속 주고. К примеру, у меня есть какая-то зависимость. Он меня бьет по зависимости. 그래서 24시 해야 돼요. Поэтому 24 часа необходимо быть. 중요한 부분이죠. То есть это очень важная часть. 여러분 꼭 이거 누리시기 바랍니다. Вот я желаю, чтобы вы обязательно запомнили это. 다음 오늘 성령에 관한 말씀인데요. Вот сегодня мы будем с вами говорить о Духе Святом. 우리가 아까 전에 금방 그 축복을 누릴 수 있는 이유는 내가 영접하는 순간 하나님의 영, 성령이 우리 안에 들어왔기 때문입니다. Значит, почему мы сейчас говорим о молитве 24 часа, о действии Духа Святого? Потому что в момент принятия Иисуса Христа, в момент спасения, Дух Святой вошел в нас. 요한복음 14장 16절에 보면 성령께서 우리 안에서 영원히 함께 하시겠다 약속했어요. Если посмотреть Иоанна 14-16, сказано, что Дух Святой, Он вовеки с нами будет пребывать. 그리고 더 중요한 게 있습니다. Но есть еще более важное. 고린도전서 3장 16절. Это 1 Коринфянам 3:16. 성령이 우리 안에 들어오셨거든요. Дух Святой, Он внутрь нас зашел. 근데 그냥이 아니고 우리를 성전으로 만들었다 했습니다. Но не просто Он вошел и все, Он сделал нас своим храмом. 저 하늘에 하나님의 보좌가 있죠. Значит, вот на небе есть престол Божий. 근데 하나님은 거기서 모든 일을 하고 계십니다. И вот Бог, Он с этого престола вот, действует по всему миру. 근데 더 중요한 거는 성령이 우리 안에 들어와 계시잖아요. Но что более важно? Дух Святой, Он внутрь нас зашел. 그러면 그 보좌, 하나님의 보좌가 내 안에 이루어지는 거예요. Поэтому вот этот престол Божий, он осуществляется, совершается внутри меня. 그 내 안에 주님의 보좌를 누릴 수 있습니다. То есть мы можем наслаждаться престолом Господом, который престолом находится внутри меня. 그래서 성령이 너희 안에 계시고 너희가 성전인 것을 알지 못하느냐 Поэтому 말씀하셨죠. сказано, неужели вы не знаете, что вы храм Божий, и Дух Божий пребывает в вас? 이 축복을 누리세요. Вот наслаждайтесь этими благословениями. 여러분 무당들이 귀신 충만해가지고 미래를 알아맞추잖아요. Значит, смотрите, вот эти гадалки, значит, они наполняются бесами, и они говорят будущее людям. 많은 재벌들, 경제인들, 정치인들이 무당한테 가서 물어봅니다. Поэтому вот политики, бизнесмены, затем экономисты, они все ходят к гадалкам интересоваться о будущем. 근데 우리가 무당보다는 영적으로 깊어야 되잖아요. Но у нас с вами еще более глубокое основание, нежели у этих гадалок. 여러분이 이 영적인 축복 속으로 들어가면 하나님 말씀을 통해서 하나님 주신 미래를 알 수가 있어요. Если вы войдете внутрь этого благословения, тогда Бог через свое слово будет вам говорить о будущем. 그래서 저 하늘의 보좌는 플랫폼입니다. 플랫폼. Поэтому вот этот престол, который на небе, это платформа. 모든 축복이 오고 가는 플랫폼이다. То есть это платформа, откуда ко мне приходят все благословения. 근데 내 안에 있는 보좌는 영어로 watchtower예요. watchtower. А престол Божий, который внутри меня, это как сторожевая башня. 여러분 대구 분들이죠? Вот вы же с Тегу, да? 혹시 여러분 케이블카, 앞산 케이블카 아십니까? Вот кто ездил на вот этой дороге, вот которая на Апсане? 예. 에디 혹시 케이블카 타봤어요? 케이블카 아직 안 타봤죠? 케이블. 거기 다음에 같이 한번 타러 갑시다. 그 케이블카 타고 올라가면 맨 꼭대기 그 올라가면 이 전망대가 있어요. Вот есть вот этот на горе Апсан, получается, ты когда садишься в трамвай, вот как бы там тоже можно увидеть такую как бы местность небольшую. 거기 가서 딱 서가 보면
대구가 한눈에 다 보입니다. То есть, получается, если подняться на то место, то можно полностью увидеть город Тегу. 그게 와치타워예요, 와치타워. Вот это тоже как вот сторожевая башня. 여러분이 진짜 영적인 서밋으로 올라가면 하나님 주신 계획이 보인다니까요. Если вы подниметесь на духовный саммит, тогда Бог, Он показывает вам свой план. 이 축복을 누려라. То есть вот наслаждайтесь вот этим благословением. 그래서 예수님이 이렇게 얘기하셨어요. Поэтому Иисус, Он так сказал. 하나님의 나라는 여기 있는 것도 아니고 저기 있는 것도 아니고 네 안에 있다 했습니다. Царство Небесное, оно не там и вот не здесь, оно внутрь вас есть. 내 안에 성령께서 함께 하시고 내 안에 와치타워가 있다 이 말이에요. То есть внутри меня Дух Святой находится. Поэтому внутри меня есть тоже вот эта сторожевая башня. 그다음 성령이 또 어떤 일을 하시는가? И затем, как действует Дух Святой? 전도 현장에 함께 역사하십니다. Он действует на месте действия. 오늘 성경 읽었죠? Проповедование. 사도행전 1장 8절. Вот мы прочитали сегодня Деяния 1:8. 성령 충만 받으면 권능을 주겠다 했습니다. Если сойдет на вас Дух Святой, вы получите силу. 여러분 권세하고 authority, 권세하고 권능, power는 달라요. Значит, есть два слова. Есть слово «власть», а есть слово «сила». Вот эти два слова отличаются. 이 authority, 권세라는 것은 예를 들어서 대통령이 너는 국무총리를 해라. 그러면 그 기간 동안 가지고 있는 권세가 있습니다. Что такое власть? К примеру, какой-то президент, он назначает какого-то там генерала, говорит, вот тебе власть, там управляй. То есть у этого генерала есть какая-то власть на время. 그거는 내한테 있는 권세가 아니고 위에서 주시는 거예요. 맞죠? И власть – это не то, что от меня исходит. Власть – это то, что я получаю сверху. 근데 여기서 말하는 power는 뭐냐? Но здесь говорится, вот Деяние 1:8, о силе. 실제 나한테 주어지는 힘이에요. То есть это сила, которая вот проявится в моей жизни. 그걸 주겠다 했습니다. То есть Бог говорит, я дам тебе эту силу. 성령 충만 받으면. То есть если вы примете Духа Святого. 그래가지고 뭐 한다 그랬죠? И дальше, что он говорит? 땅 끝까지 증인이 될 것이다. Вы будете моими свидетелями до края земли. 이게 우리가 받은 축복이에요. Это благословение, которое Бог нам дал. 여러분이 능력으로 전도하는 게 아니다 이 말입니다. Значит, вашей силы проповедовать не получится. 사도행전 8장 26절에 보면 Если посмотреть Деяние 8:26, 성령께서 빌립이라는 집사님한테 어디로 가라 얘기하셨죠. здесь говорится, что Дух Святой, Он говорит Филиппу, иди-то туда-то, туда-то. 기도하는 중에 성령께서 하시는 말씀을 듣고 간 겁니다. И вот Филипп, он услышал вот этого Духа Святого, и он пошел, куда ему было сказано. 뭐 우리가 굳이 귀로 하나님의 음성을 들을 필요는 없죠. Но вот нам нет необходимости своими ушами прям слышать голос Божий. 뭐 얘기하시는데 안 들을 필요는 없지만 안 들리는데 들으려고 할 필요도 없어요. Значит, даже если мы будем пытаться услышать, мы не сможем. Поэтому не стоит пытаться услышать ушами. 근데 이때는 집사님한테 직접 얘기하십니다. Но вот в этом библейском стихе Дух Святой он напрямую говорит этому Филиппу диакону. 어디로 가서 전도해라. Значит, иди туда-то, туда-то и там проповедуй. 누구 만났습니까? И кого потом Филипп встречает? 아프리카 대륙에 복음을 씨앗을 뿌리는 사람 만나잖아요. Он встречается с одним африканцем, у которого уже было посеяно семя Евангелия. 대단한 만남이죠. Это удивительная встреча. 근데 그 만남이 성령이 인도하셔서 만난 거예요. Но эта встреча произошла благодаря тому, что Дух Святой вел. 그러니까 하나님이 보내주시는 거죠. То есть Бог Он отправил. 아, 내가 저기 가볼까? 하다가 누가 만나는 게 아닙니다. То есть не то, что там кто-то подумает, так, может быть, туда пойду и там встречу того-то. 내가 저 교회 한번 가볼까? 이래서 오는 게 아니라니까. То есть, может быть, мне сходить в ту церковь. Вот не этот случай. 성령께서 인도하셔서 여러분 이 자리에 있는 거예요. То есть Дух Святой, Он вас ведет на вашем месте действия. 그래서 모든 전도의 방향을 하나님 주신다. Поэтому направление проповедования всегда Бог дает. 그래서 우리가 전도라고 했을 때 99%는 기도입니다. Поэтому, когда мы говорим о проповедовании, 99% это связано с молитвой. 사람의 마음을 여는 것은 하나님이시잖아요. Потому что сердце открывает Бог. 그랬는데 하나님 만나게 해주셔서 내가 복음 전하는 거예요. И Бог сделает так, что я с кем-то встретился, а я просто передаю Евангелие. 그러니 99%가 기도란 말이에요. Поэтому 99% в проповедовании важно, это молитва. 그래서 이 성령이 하시는 전도를 체험해라. Поэтому испытайте вот это проповедование, которое Дух Святой делает. 그렇게 열린 문은 절대로 닫히지 않습니다.
Поэтому те люди, которые так испытали, они больше не колеблются. 그다음 Дальше. 성령은 우리를 가르쳐 주십니다. Значит, Дух Святой, Он наш учитель, Он нас учит. 네. 요한일서 한번 찾아볼까요? Давайте посмотрим 1 Иоанна. 요한일서는 신약 성경 거의 제일 마지막에 있습니다. Значит, 1 Иоанна 요한일서 2장 27절 2:27. Давайте прочитаем. 한 절 말씀입니다. Прочитаем один стих. 요한일서 2장 27절. 1 Иоанна 2:27. 네. 찾았습니까? Нашли? 네. 같이 읽어보게요. Давайте 시작. 너희는 주께 Впрочем, 받은 바 помазание, которое вы получили от Него, в вас 아무도 пребывает. 너를 И вы не 가르칠 имеете 필요 нужды, чтобы 오직 кто учил 그의 вас. 기름 부음이 Но 모든 как 것을 самое сие помазание учит вас всему, 또 참되고 и оно 거짓이 истинно 없으니 не ложно, 너희를 가르치신 то, 그대로 чему оно 주 научило 안에서 вас, 거하라. в том пребывайте. 아멘. Аминь. 그러니까 누가 여러분한테 가르쳐 줄 필요가 없다는 거죠. То есть сказано о том, что нет необходимости, чтобы кто-то вас учил. 여러분 뭐 물어보고 싶잖아요, 누구한테. Ну, конечно же, мы часто спрашиваем кого-то, да, о 이거 어떻게 чем-то. 해야 됩니까? 막 물어보고 싶잖아요. То есть мы спрашиваем там, а как поступить вот в этом 근데 случае? 그러지 마시고 그냥 메시지 듣고 기도하면 답 나옵니다. Но теперь так больше не делайте. Вот вы слушаете слово, и ответ сам придет. 이게 가장 정확한 답이에요. Вот здесь очень четкий ответ сказан. 고린도전서 읽어봅시다. Давайте посмотрим 1 Коринфянам. 고린도전서 2장 12절. 1 Коринфянам 2:12 посмотрим. 네, 같이 한번 읽어보겠습니다. Вместе прочитаем. 우리가 세상의 мы 영을 приняли 받지 не духа мира 아니하고 오직 сего, 하나님으로부터 а духа от 영을 Бога, 받았으니 дабы 이는 знать 우리와 하여금 дарованное нам 하나님께서 우리에게 от Бога. 은혜로 주신 것들을 알게 하려 함심이라. 아멘. 여러분, 하나님이 여러분의 은혜 주셔서 구원받았잖아요. Смотрите, Бог дал вам благодать, и вы получили спасение. 근데 이거는 사람이 만든 게 아닙니다. Это не сделалось человеком. 여러분이 예수를 믿는다는 것은 하나님이 역사하신 거예요. То, что вы верите в Иисуса, это потому, что Бог так действовал. 제가 아무리 똑똑한 사람도 설명을 잘해봐도 이 사람이 믿지 않더라고요. Потому что каким бы человеком, кто бы не был сильно умным, как бы он ни пытался истолковывать Божье Слово, не получится. 그 사람 아직도 안 믿는데 아직도 제가 만나서 말씀 공부하거든요. И вот, к примеру, есть какой-то человек, вот он не получил спасения, я с ним встречаюсь, и мы проводим занятия по Библии. 그래서 제가 마칠 때 항상 하는 얘기가 있어요. И вот есть то, что я всегда говорю. 당신이 믿는 거는 하나님이 하셔야 된다. Вот, чтобы вы поверили, Бог должен действовать. 그리고 하나님이 찾아오면 막을 수가 없다. А если Бог придет, тогда уже никто остановить не может. 근데 언젠가 찾아올 것이다. Но давайте с вами посмотрим, когда Бог будет действовать. 그러니까 그때 보자. Давайте будем ждать того времени. Вот так. 자기는 거부하는데 저는 그걸 믿거든요. То есть люди противятся верить, но я их просто так, так им говорю и оставляю их до 그리고 времени. 복음도 하나님이 도와줘야 깨달아요. Потому что Бог должен действовать, чтобы люди поняли Евангелие. 오히려 그 교수들은 복음 받기 힘들더라고요. И бывает такое, что вот профессорам тяжело получить Евангелие, принять Евангелие. 요한복음 14장 마지막으로 찾아봅시다. И последнее посмотрим Иоанна 14 главу. 요한복음 14장입니다. Иоанна 14 глава. 26절에서 27절 26-27 стихи. 두 절 말씀 같이 한번 Давайте 읽어보겠습니다. вместе прочитаем. 시작. 보혜사 곧 Утешитель же, 아버지께서 Дух 내 이름으로 Святой, которого 보내셨사오니 Отец 그가 пошлет во 너에게 имя 모든 것을 Мое, 가르치고 научит вас 내가 всему 너에게 и 말한 напомнит 모든 вам все, что я 것을 говорил вам. 생각나게 하리라. Мир оставляю 평안을 вам. 너에게 Мир мой 끼치노니 даю вам. 곧 Не 나의 так, как мир 평안을 дает, 너에게 я даю вам. 주노라. Да 내가 не 너에게 смущается 주는 сердце 것은 ваше, 세상이 주는 и 것 да 같이 не 아니하니라. устрашается. 너희는 마음에 근심하지도 말고 두려워하지도 말라. 아멘. 모든 걸 가르쳐 주겠다 이랬죠. То есть сказано, что Дух Святой научит вас всему. 그래서 보혜사, counselor, helper 이렇게 얘기하고 있습니다. То есть как утешитель. 결국엔 그래요. 우리가 말씀 깨닫는 것은 하나님이 알려주셔야 됩니다. Это действительно так. Вот, чтобы мы поняли слово, Бог должен нам дать его понять. 여러분 어떨 때 말씀 받고 나서 이게 무슨 메시지지? 이렇게 생각하잖아요. Вот иногда мы так думаем. Вот мы какое-то слово слушаем, думаем, о чем здесь говорится. 근데 혹시 여러분이 그걸 가지고 이걸 딱 내놓고 여러분 기도하면서 묵상해 보면
다 알 수 있어요. Но если вы вот это слово, которое непонятно, вы вот так вот положите его, помолитесь, поразмышляйте над ним, и придет понимание. 그러니까 말씀은 그냥 받고 덮는 게 아니고 이걸 가지고 묵상해봐야 돼요. Поэтому слово это не то, что мы получили и все, его оставили. Над словом надо размышлять и молиться за него. 거기서 어마어마한 힘과 은혜가 다 나오는 겁니다. И из слова выйдет и сила, и благодать. 그 시간이 성령이 여러분을 가르치는 시간이라니까. И вот в то время Дух Святой, Он учит вас. 여러분 그 시간 꼭 가지세요. Поэтому вы обязательно имейте это время. 예배드리고 끝내지 말고 이 메시지 받고 이거 가지고 기도해 보시라니까. То есть не заканчивайте на том, что вы просто послушали слово и все. Потом поразмышляйте, помолитесь, поразмышляйте над этим словом, помолитесь за это слово. 그 시간이 바로 케이블카 타고 올라가는 시간이에요. 여러분. Это то время, когда вот вы как поднимаетесь на вот эту гору. 영적으로 가장 깊이 들어가는 시간이에요. То есть время, когда вы духовно вот спускаетесь в самую основу. 여러분 이 축복을 누리시기 바랍니다. Вот я желаю, чтобы вы наслаждались этими благословениями. 결론입니다. Заключение. 아침, 낮, 밤. Утро, день, ночь. 제가 계속 이 얘기하죠. Вот я постоянно говорю вам об этом. 이게 뭐냐? 여러분의 영적인 시스템이에요. Это что такое? Это ваша духовная система. 기도 시스템. Система молитвы. 아침에 말씀 받고 Принимая Слово Божье утром, 낮에 기도하면서 모든 일을 하고 днем молясь, работаю, 밤에 모든 일 속에 하나님께 질문하고 а ночью спрашиваю Бога вопросы о всем, что произошло за целый день. 그래서 아까 서론에 얘기한 대로 내가 하나님을 24 향하고 하나님이 나에게 24 향하시고 Вот то, что я говорю вам во вступлении. Я Бога ищу 24 часа, и Бог смотрит на меня 24 часа. 이걸 누리세요. Вот наслаждайтесь этим. 우리가 이거 안 하면 뭐 하겠습니까? Вот, ну что, нам только этим заниматься, что ли? 여러분 그렇다고 생각 안 하세요? Ну вот вы так не думаете. 그 제가 우리 둘째 아기가 감기 걸렸어요. Значит, тот второй ребенок мой, вот он простудился. 밤에 잠을 잘 못 자니까 케어를 해줘야 되잖아요. Поэтому ночью он не спит, и приходится за ним, ну, как бы возиться с ним. 그 하다가 저도 감기 걸렸거든요. 저도 감기 걸렸다고. И получается, когда я смотрел за ребенком, я тоже простудился. 그래 다른 지역에도 보니까 목사님들 다 감기 걸렸어요. И вот я тоже посмотрел на других пасторов, они, кажется, тоже все простудились. 그래 어제는 제가 캠프도 참석 못했어요. 사나마 캠프 하는데. И поэтому вчера я вот не смог участвовать в кемпе проповедования. 그래 초저녁부터 그냥 뻗어 누워가지고 아무것도 못하고 그냥 누워 있었어요. Да, потому что с вечера у меня вообще, ну, как бы не было сил, целый день просто лежал, отдыхал. 누우면 뭐 할 수 있겠습니까 제가. Но вот я вот лежу, что я могу делать в это время? 너무 초저녁에서 잠도 잠 안 되고 아직. И вот пытался поспать, но сон не приходит. 그래서 뭐 할 수 있는 게 기도하고 메시지 듣고 이거밖에 없잖아요. Поэтому все, что я мог сделать, это только молиться и слушать Слово. 그거 하면서 제가 또 한번 이렇게 느껴지는 게 있어요. И вот тогда я кое-что почувствовал. 아, 그래 내가 인생을 이렇게 살아야 되는데 이 생각이 들더라고. Вот я так подумал, оказывается, мне вот так вот надо жить. 다른 걸 못 하니까 오직 말씀 기도 То есть 이거 하고 있을 거예요. другого вообще ничего не мог делать, но мог только делать, слушать Слово и молиться. 물론 여러분 뭐 해야 될 일이 많으시잖아요. Да, конечно, есть много дел, которые вам надо делать. 근데 저도 할 일이 많더라고요. Но у меня тоже много дел. 근데 진짜 해야 되는 건 이건데 이런 생각이 들더라고요. 어제. Но вот подумайте, действительно, вот это надо делать. 제한적 집중이랍니다. 그걸 보고. Мы говорим сейчас такое такое время сосредоточенности. 여러분 불교 가면 조그마한 방 만들어 놓고 거기 넣고 밖에서 문 잠가 버립니다. Вот если вы пойдете в буддийский храм, то вы увидите, что там люди, они в комнатах сидят, они закрыли дверь и там уединяются. 그 뭐 밥만 넣어주고 뭐 한 달이든 두 달이든 자기가 원하는 데까지 계속 그 안에 있는 거예요. То есть люди приносят с собой только матрас и целые недели, целые месяца там проводят. 왜 그렇게까지 할까요? Почему они доходят до такого? 워낙 눈에 보이는 게 많으니까. 워낙 눈에 보이는 게 너무 Да, 많으니까. потому что есть то, что они видят, начинают видеть. 워낙 들리는 게 많으니까. И потом начинают что-то слышать. 그걸 다 차단시켜 버리는 거예요. Поэтому для того, чтобы не упустить вот это, что-то слышать и видеть, они закрываются от внешнего мира. 그게 제한적 집중입니다. Вот это называется вот эта сосредоточенность. 근데 그거 하다가 귀신 들리죠. Но на самом деле вот они испытывают бесов. 뭐 복음이 아니니까. Это не Евангелие. 근데 우리는 자발적으로
자발적으로 제한적 집중을 해야 돼요. А нам необходимо добровольно, добровольно себя принуждать к такому к такой сосредоточенности, добровольно себя сосредотачивать. 그래서 저처럼 감기 들려서 하지 마시고 아침 저녁 시간 낮 시간을 활용해서 여러분이 이 제한적 집중을 만들어 보세요. Поэтому вы не доходите до того, как я, чтобы заниматься этой сосредоточенностью, когда заболеете, а просто найдите время утром, днем и ночью, чтобы сосредоточиться. 여러분 인생이 바뀌는 것을 보게 되실 겁니다. И потом вы увидите, что ваша жизнь начинает меняться. 이 축복 누리시기를 주님의 이름으로 축원합니다. Благословляю именем Господа, что вы наслаждались этими благословениями. 기도합시다. Помолимся. 하나님 은혜를 감사합니다. Бог, благодарим Тебя за благодать. 지금도 성령께서 우리와 함께 하심을 믿습니다. Мы верим, что и сейчас Дух Святой пребывает с нами. 날마다 주님과 함께하는 기도를 누리게 인도하옵소서. Пожалуйста, направляй нас, чтобы мы каждый день могли наслаждаться такой молитвой. 하나님께 예물 드립니다. Бог, мы принеси Тебе наше пожертвование. 세계복음할 수 있도록 우리에게 빛의 경제를 허락해 주시옵소서. Пожалуйста, дай нам благословение финансов света ради всемирной евангелизации. 오늘 총회가 있습니다. И сегодня, Господь, у нас есть собрание. 2022년도를 놓고 준비하며 기도하는 시간 되게 하옵소서. Благослови, чтобы сегодня было время, когда мы будем готовиться к следующему году. 주 예수 그리스도의 크신 은혜와 И благодать Господа Иисуса Христа. 하나님의 영원하신 사랑과 Вечная любовь Бога Отца. 성령의 역사하심이 Действие Духа Святого. 성령의 충만함을 받고 증인으로서 교환하는 이제는 모든 하나님의 사람들 머리 위에 Над всем народом Божьим, которые желают получить Духа Святого и стать свидетелями. 지금부터 영원토록 항상 함께 있을지어다. Да пребудет сейчас и во веки. 아멘.